Цыганка, цыганочка Аза, жила тут и зиму, и лето. Теперь тут спортивная база, тяжело и легко атлеты. Вот там пробегала беседку, вот тут примеряла наряды. Теперь тут площадка и сетка, а также другие снаряды. Шумели, шумели аллеи от рада хозяйского глаза. Шалели мужчины, шалели, плясала цыганочка Аза. Москву позабудешь и Питер, ты все у меня позабудешь. Я первый российский кондитер, ты первой цыганкою будешь. Да что это значит? Шампанское льется и льется, цыганка смеется, как плачет, и плачет, как будто смеется. В деревне у нас перемены, где старый часовенки конус. Теперь молодые спортсмены с утра повышают свой тонус. Цыганка, цыганочка Аза, влюбленный, взбешенный кондитер. Та самая-самая фраза: поедем-ка, милая, в Питер. Теперь беговые дорожки, теперь молодые аллеи, а раньше-то, господи, дрожки, а раньше...